кстати, могут быть цапли. Es gibt da 3 Kisten. Moment. Also jetzt ist das so. Это дятел. Угу. Смотри, как все в России. А вон еще даже коробка. Ты посмотри. Вот оно идет вот так, и еще от него идет 3 дерева. Необычно, да? Вот так, и раз, два, три. Caterpillar. Это не немцы. Не знаю. О, красота.
Класс. Посмотрим. Это крапивник. Мне очень нравятся водоросли внутри. Вон, смотри, как быстро плывут. О! Такое дерево. Это очень красивая птица поет, вот эта маленькая, длиннохвостая синица. Она очень милая. Фотки в интернете есть, ее называют самой милой птицей. Смотри-ка, все в буграх. Какой-то звук выстрела был. Что такое? Die wird dann automatisch.
А здесь нет гусей.